Ребята, всем добрый день. Сегодня у нас 16 марта, город Киев. Мы находимся на мероприятии, где мне повезло познакомиться, нам всем повезло познакомиться с таким человеком, который сидит сейчас рядом с вами, с Майей из города Киева, Майя Малик. И что хочется сказать, очень часто, когда мы общаемся с людьми, у нас получается ситуации, появляются ситуации, когда мы общаемся с людьми, которые знакомы с сыроедческой темой, которые знакомы с вегетарианством, которые ищут какие-то варианты. И, как правило, такие люди приходят в основном не от хорошей жизни, то есть не от здоровья в эту тему, чтобы, как правило, приходит что-то улучшить. Очень много встречается людей, у которых есть проблема бесплодности, то есть когда семейная пара не может 5, 10, 15 лет забеременеть. И сейчас нам хочется записать это интервью, потому что это действительно очень классный такой момент, когда ты имеешь доступ непосредственно к человеку, который может поделиться своим опытом и сказать буквально за 3-4 минуты свой опыт, который 100% будет полезен тем людям, которые смотрят это видео. Майя. Привет всем. Э, Ребята, уже, уже как говорилось выше, да, вопрос у меня был в течение 10 лет э, бесплодия, это был второй тип бесплодия. Э, пробовала я лечиться и аптечными средствами, и в том, что была аллергия, как бы у меня несовместимость вообще организма с этим всем. И искал, искала я выход. Э, соответственно, анализы все были вообще в норме, но ничего не происходило. Вот, поэтому я для себя решила, для того, чтобы достичь результата, перейти именно на сродение. В течение двух лет я была на жестком сродении, где только овощи, фрукты и более ничего. Больше, чем Ну да, конечно. Сначала было вегетарианство, конечно, потом. Ну, в, в общем, где-то около трех лет у меня это заняло. И мой вопрос еще был в том, на сыроедении, то, что касается антипаразитарной чистки, как бы это самый актуальный вопрос сыроеда, ну, насколько я это понимаю. Да? Вот. И мне нужно было его, его темп увеличить для того, чтобы быстрее получить результат. Потому что, конечно, бесспорно можно пользоваться и обычными сухами, да, и у да, Марла Ганян тоже была, была в моем области, да. Но дело в том, что это все хотело времени, скажем так, а я его не имела. Поэтому я нашла продукцию кралового клуба. И ну, почему я обратилась именно туда? Потому что там есть концентраты. Что я тебя именно, вот, именно зацепила именно много есть разных методик, но а почему именно кораллы? коралловый клуб? Коралловый клуб самое первое это концепция здоровья. Это, это определенно, потому что без концепции, без системы результата практически не происходит. И, конечно же, как я и раньше говорила, концентрация. То есть это в одной капсуле, например, это идет целая головка чеснока. Кто может еще похвастаться такой продукцией? За... Я делала две антипаразитарные чистки, то есть это у меня заняло около двух месяцев, вот. и очистительную программу Калавату. Я ее делала каскадно три месяца подряд. Но третий месяц я ее не доделала, потому что, потому что было уже, да, уже, был, уже было нельзя, потому что результат уже был... Но и уже получен. Вот. Поэтому, конечно, конечно, сейчас только это коралловый клуб. И у меня случайно получилось, люди начали спрашивать у меня, конечно, благодаря результату все это. И начали включаться в работу, и из за это я тоже получаю хорошие дивиденды, скажем так. Очень-очень интересно. Приходите к нам ребят старались записать коротенькое видео, чтобы в нем попытались сконцентрированно передать то, что многие люди и так из вас ищут где-то в интернете. И что мне хочется сказать, в основном мы когда ищем какие-то такие варианты, мы остаемся одни с правда, своей проблемой, мы ищем это где-то на форумах, ищем каких-то людей, которые могли бы поделиться этой информацией. И очень классно, когда вот есть реально такие возможности, когда вот там пообщаться в таком простом общении, как-то нюансы вы и так Я уверен, что это реально мне это когда-то не хватало, здесь я нашел этот вариант, я понимаю, что очень много людей есть в похожей ситуации, которые тоже ищут какие-то такие варианты, поэтому тот человек, который скинет вам это видео, он наверняка знает ну, намного больше интересной информации, которую он может с вами поделиться, поэтому, ребят, не стесняйтесь, спрашивайте, задавайте правильные вопросы, и э, эти люди в любом случае дадут вам просто доступ к такой информации, которая реально может поменять вашу жизнь, даже когда вы уже много чего знаете, даже когда у вас есть опыт, даже когда у вас есть ваш богатый внутренний мир, тем не менее, если мы открыты, скажем так, к миру, то он нам приносит что-то, то, что в принципе может быть нам полезно. А, Верх, как дочку зовут? Ева. Ева, да, вот? Не зря, наверное, Ева на зале. Не век, малыш. А, Вера, Палыш. Верх, ну, я знаю, что тебе сейчас, ну... Тяжело будет первый раз на сцене это все говорить, но я хочу, чтобы ты рассказала, что было у тебя коротко, там без каких-либо там сильно там жутких историй, но коротко. И вот что потом произошло. Можно познакомиться. Без... А И я буду лежать. Я буду бежать. Да, всем добрый день. Ну напомню, вы же мою ну, историю в интернете бачили. Все. А ты, чтобы... Ні, не я не Взагалі мені поставили діагноз, що діагноз, в принципі, такого не було, але ніхто нічого не міг сказати. Ти був без діагнозу. І з І... докторів мені ніхто не міг нічого допомогти. В Італії я не ходила там дуже в Ірані, коли. В Іраніколи не попадала, що в мене казали, типа, там може вже й не буде там. Тут ну, вже і навіть не вірили. Знайомі, рідні трошки сумнівались навіть, бо ну, я ніколи не втрачала і вірила, що все ж таки Бог не дасть. Я поїхала на Україну, це було два роки назад, так, Сліда? Я поїхала на Україну, але про воду я чула від Юлії сама. Я про воду чула і хотіла також спробувати цю воду. Я коли чула за цю воду, я чомусь повірила, що вона мені допоможе. Ну, з Юлією в нас не склалось нічого, я воду в Юлі не взяла, продукт нічого. Тобто я її чуть послухала і все. Типу, немає часу, немає часу. Я поїхала на Україну, я приїжджаю з України. А перед тим у нас ще такий був момент. Сайда по на Ютубі знайшла загороднього і Тернопольського ролика. І Сейда говорить, Сайда сирота не уточнила. І Сайда говорить: ох, я би з ними хотіла зустрітися, я б з ними зустрітись. Ну і зустріч пройшла. Вони приїхали в нас в впевнений. Вона попала на конференцію, я приїхала з України, і вона говорить: я вже на продукті, я була на конференції. Я, не задумуючись, взяла зразу продукт, пройшла детокс. Взагалі з мотивом я брала продукт для того, щоби типу похудати, поправити здоров'я. А саме що поправити, я не... Після я пройшла детокс, я пройшла паразитарку, я пройшла коловаду, звичайно, я трошечки похудала. І все в мене гормональний баланс. Після трьох чисток в мене з'явилися місячні цікі були. Затримка. Я трошки хвилююся, будь ласка, вибачте. І ми зробили тест, я не могла повірити, тобто я, була, я була дуже в шоці, тому що в такому віці вже і якось так трошки було, як це буде, як це буде, як це буде. Ну Нічого, це, це все, це все само по собі сталося. І коли я завагітніла, прийшла до доктора Віталії, у мене виявили інфекцію і сказали зробити аборт. Ну, Я цього не зробила, я проходила далі антипаразитарну програму, але таку глибоку і сильну. І результат просто приголошений. Єва повністю здорова, і я здорова. Если я скажу рядочка, у меня мурашки похожи. А, я так понимаю, ты 10 лет ходила по врачам до этого. Да. 10 лет надежды, которые все равно Окей. привели к тому, что у нас есть результат в виде. Ангелочка. Ангелочка, да? Сколько лет прошу? Мне 38 будет. А -а -а. 9 7 месяцев тебе 18, потому что с нашим продуктом нет возраста, ребят. Мы тебя поздравляем, желаем здоровья вашей семье, муж здесь у нас. И мужу, красавчик. А, да. Все хорошо. Поздравляем у вас с Вера Маруща. Как вам результат, ребят. Как результат? 30. Я не знаю, вот ради этого только стоит жить, наверное. Добрый день всем, меня зовут Осина Елена, я с города Новоалтайска, Алтайский край. Мне 32 года. Хотелось поделиться с вами своим результатом, который я получила в коралловом клубе. В течение долгих 10 лет мы с мужем не могли никак забеременеть. Походы по врачам, по разным платным клиникам нам не дали никаких результатов. И только благодаря знакомству с коралловым клубом, с его замечательными продуктами, мы уже через неделю получили свои первые результаты. А главный свой результат мы получили после второй очистки Коловады. Через два месяца я узнаю, что я беременна. И в феврале 2016 года у нас рождается вот такая замечательная дочка Аленка. Скажи, привет-привет. Вот, своим результатом я поделилась в интернете. На что на меня вышла совсем незнакомая мне девушка с Белгорода у них 7 лет не получается тоже забеременеть, и она попросила расписать мне подробно мою программу, по которой я шла. И после трех месяцев я решила у нее поинтересоваться, на каком она этапе, что она делает и как правильно. И ее ответ был, что Лен, у меня вот недавно я сделала тест, он показал две полоски. Мы за нее сейчас потихонечку все радуемся, держим за нее кулачки. Я знаю, что у нее все будет отлично. Вот такие замечательные результаты получают в коралловом клубе. Всем здоровья, удачи, до свидания.